going to translate? Do you need a mic? I don't know if I need a mic. Oh, you have a book. You have a real book. Okay. Well, I could just... Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya Naram Chava Narottamam Devim Sarasvatim Vyasam Tato Jayam Udirayat. Before reciting the Srimad, well, I don't need to say the English. People don't understand it. Nasta prayeshu padreshu nityam bhagavata sevaya bhagavati yutama shloke bhakti bhavati naistaki. Reading from the Srimad Bhagavatam, the fourth canto, chapter 24, text 59. Читаем Шримад Бхагаватам, песня 4, главу 24, текст 59. People have, do they have books? Are they going to be able to chant the verse? Or? Oh, it's right there. Okay, very good. Nayasya chittam bahir artha vibramam. Nayasya chittam bahir artha vibramam. Tamo guhayam cha vishudam avishat. Tamo guhayam cha vishudam avishat. Yad bhakti yoga nugrahitam anjasa. Yad bhakti yoga nugrahitam anjasa. Munir vichaste nanu tatra te gatim. Munir vichaste nanu tatra te gatim. Nayasya chittam bahir artha vibramam. Nayasya chittam bahir artha vibramam. Tato guhayam cha vishudam avashat. Tamo guhayam cha vishudam avashat. Yad bhakti yoga nugrihitam anjasa. Yad bhakti yoga nugrihitam anjasa. Munir vichaste nanu tatra te gatim. Munir vichaste nanu tatra te gatim. Nayasya chittam bahir artha vibramam. Nayasya chittam bahir artha vibramam. Tamo guhayam cha vishudam avishat. Tamo guhayam cha vishudam avishat. Yad bhakti yoga nugrihitam anjasa. Yad bhakti yoga nugrihitam anjasa. Munir vichaste nanu tatra te gatim. Munir vichaste nanu tatra te gatim. Nayasya chittam bahir artha vibramam. Nayasya chittam bahir artha vibramam. Tamo guhayam cha vishuddham avishat. Yad bhakti yoga nugrihita manjasa. Munir vichaste nanu tatra te gatim. Munir vichaste nanu tatra te gatim. Yad yasya chittam bahir artha vibramam. Tamo guhayam cha vishuddha avishat. Yad bhakti yoga nugrihita manjasa. Munir vichaste nanu tatra te gatim. Ladies. Nayasya chittam bahir artha vibramam.
Тамо гухаям ча вишудам авишат. Яд бхакти йога нугрихита анджаса. Мунир вичасте нану татрате гатим. На ясья читам варирата вибрамам. Тамо гухаям ча вишудам авишат. Яд бхакти йога нугрихитам аджаса. Мунир вичасте нану татрате гатим. На, never. Никогда. Ясья. Oh, I'm fine. Why don't you just do it? Ясья чё читам сердце. Бахи внешний. Артха интерес. Вибрамам сбитый с толку. Тама тьма. Гухаям в дыру. Ча также. Вишудхам очищенный. Авишат вошел. Яд того. Бхакти-йога преданное служение. Анугрихитам пользуясь благосклонностью. Анджаса счастливо. Муних, обладающий знанием, вичаште видит, нану, однако, тва татра там, те твои, гатим деяния. The devotee whose heart has been completely cleansed by the process of devotional service, and who is favored by Bhakti Devi, does not become bewildered by the external energy, which is just like a dark well. Being completely cleansed of all material contamination, in this way, a devotee is able to understand very happily your name, fame, form, activities, etc. Перевод. Внешняя энергия, которая подобна темному колодцу, не способна ввести в заблуждение преданного, который, служа Господу, полностью очистил свое сердце и снискал благосклонность Бхакти-деви. Полностью очистившись от материальной скверны, преданный радостно постигает твое имя, величие, форму, деяния и прочее. As stated in Srimad Bhagavatam 3.25.25, Satam prasangan mama virya samvido bhavanti ritkarna rasayana kata tasjoshanad ashva parvarga vartmani shradharatir bhaktir anukramishyati. Simply by the association of pure devotees, one can understand the transcendental name, fame, quality, and activities of the Supreme Personality of Godhead, Sri Chaitanya Mahaprabhu has repeatedly said, sadhu sangha, sarva shastre kai, lava matra sadhu sangha, sarva siddhi hai. В Шримад Бхагаватам 3.25.25 сказано: Сатам прасанган мамавирья сам видо баванти хриткарна расаяна ката таджошана дашва паварга вартмани шрадхаратир бхактирану крамишати. Просто общаясь с чистыми преданными, человек постигает трансцендентное имя, величие, качество и деяния Верховной Личности Бога. Шри Чайтанья Махапрабху повторял: Саду санга, сарва шастрикая,
Лава матра саду санге сарва сиди хая. Simply by associating with a pure devotee, one becomes wonderfully advanced in Krishna consciousness. Просто общаясь с чистым преданным, человек чудесным образом обретает сознание Кришны. Sadhu sangha or association with a devotee means always engaging in Krishna consciousness by chanting the Hare Krishna mantra and by acting for Krishna. Specifically, chanting the Hare Krishna mantra purifies one. And this chanting is therefore recommended by Sri Chaitanya Mahaprabhu, Chaitodarpana Marjanam. By chanting the name of Krishna, the mirror of the heart is cleansed and the devotee loses interest in everything external. When one is influenced by the external energy of the Lord, his heart is impure. When one's heart is not pure, he cannot see how things are related to the Supreme Personality of Godhead. Idam hi vishvam bhagavan ivetara. Bhagavatam 1:5:20. He whose heart is purified can see that the whole cosmic manifestation is but the Supreme Personality of Godhead. But he whose heart is contaminated sees things differently. Therefore, by satsanga or association with devotees, one becomes perfectly pure in heart. Общаться с преданным, садусанга, значит всегда действовать в сознании Кришны. То есть повторять мантру Хари Кришны и служить Господу. Преданный очищается прежде всего благодаря повторению мантры Хари Кришна. Поэтому Шри Чайтанья Махапрабху рекомендовал постоянно повторять эту мантру. Читодарпана Марджанам. Когда преданный повторяет имена Кришны, зеркало его сердца очищается, и он утрачивает интерес ко всему внешнему. У того, кто находится под влиянием внешней энергии Господа, сердце осквернено. А когда сердце осквернено, человек не способен видеть, что все в этом мире связано с Верховной Личностью Бога. Идам хивишвам бхагаван иветара. Бхагаватам 1:5:20. Человек с чистым сердцем видит, что весь материальный космос – ничто иное, как Верховная Личность Бога. Но тот, чье сердце осквернено, видит все по-другому. Таким образом, благодаря сатсанге, общению с преданными, сердце человека полностью очищается. So, there's more to the purport. Before I read any more, I would like to make some comments. Комментарий еще продолжается, но прежде чем продолжить его чтение, я хотел бы сделать несколько замечаний. We probably have heard many times, and we understand how association with pure devotees is what is going to make us Krishna conscious. Мы, возможно, много раз слышали о том, что о важности общения с чистыми преданными и что благодаря такому общению наше сердце станет чистым. By that association we can understand the transcendental name, fame, quality and activities of Krishna. И благодаря такому общению мы сможем понять трансцендентные качества, форму и деятельность Кришны. Without the association of pure devotees, we cannot understand Krishna. И без общения с чистыми преданными мы не сможем понять Кришну. We may be able to understand Krishna like a professor at a university who studies the Vedas. Мы, может быть, сможем без общения с преданными понять Кришну как профессор, который изучает Веды. But he has no genuine realization of Krishna. Но у такого человека нет истинного понимания Кришны, осознания. All intellectual speculation. Все это просто измышления на уровне ума. And he sits in his armchair, smoking a pipe and drinking some wine and reciting the Vedas. И он сидит такой в кресле качалки, и он курит и пьет вино и цитирует Веды. We can practically see by just one pure devotee, Srila Prabhupada, as Krishna consciousness is spread all over the world.
Но мы видим на практике, что лишь один чистый преданный, который обладал сознанием Кришны в своем сердце, распространил сознание Кришны по всему миру. People are becoming attached to chanting the holy name of Krishna. И благодаря этому люди начинают привязываться к повторению святых имен Кришны. They're getting great satisfaction and bliss in kirtans. И они получают очень глубокое удовлетворение и блаженство в киртане. They're beginning to get a taste for the holy name. И они обретают вкус к слушанию, пению святого имени. And we can appreciate the fame, the qualities, the pastimes of Krishna. Мы можем таким образом оценить имя, славу и качество Кришны. Not simply on an intellectual level, but we can actually experience through realization how Krishna is the Supreme Personality of Godhead. И это происходит не просто на уровне какого-то знания, информации, но это происходит, мы в действительности мы осознаем его привлекательность Кришны. He says, as you surrender unto me, I reward you accordingly. Кришна говорит, что насколько человек предается мне, я вознаграждаю его соответствующим образом. The reward that devotees are interested in is becoming Krishna conscious. И награда, в которой заинтересован преданный, это лишь в том, чтобы стать сознающим Кришну. Krishna will even award somebody who is interested in material opulence. Кришна не даст такой награды человеку, который заинтересован в каком-то материальном богатстве. Everyone is surrendering to Krishna, even the karmis, they're surrendering to his external energy. Все привлекаются, все предаются Кришне, даже карме, они предаются его внешней энергии. And ultimately, whatever they're receiving is ultimately coming from Krishna. И в конечном итоге все, что они обретают, это также приходит к ним от Кришны. So Krishna is certainly going to reward his devotee who is trying to surrender to him. Поэтому Кришна несомненно вознаградит преданного, который пытается предаться ему. For devotees, we have to have faith in the words of Srila Prabhupada and Krishna. Преданный должен иметь веру, обладать верой в слова Шрилы Прабхупады и Кришны. Just like Srila Prabhupada says how Krishna is supplying the elephant with 400 pounds of food a day, he's supplying the ant with a grain a day, surely he will supply his devotee with his necessities. Как Шрила Прабхупада говорит, что Кришна обеспечивает слона, который ест огромное количество пищи каждый день, тонны, и он также обеспечивает муравья, поэтому вне всяких сомнений Кришна обеспечит и преданного, который предается ему. So we have to have faith in Krishna that if I actually surrender to him, he will take care of me. Поэтому у нас есть эта вера в Кришну, что если я предаюсь ему, то он вне всяких сомнений позаботится обо мне. There are certain six qualities of surrender. One is to always feel protected by the Lord, and to always the other one, another one is to always depend on the Lord's mercy. И существуют эти шесть качеств предания себя Господу, и в них одно из них это всегда полагаться на защиту Господа и всегда зависеть от Его милости. We should think that today, from this day on, I am yours. Мы должны думать таким образом, что сегодня, с этого момента, я принадлежу тебе, я твой. And when we say that, we have to act on it with body, mind, and words. И сказав это, мы также должны действовать в соответствии с этим
с этими словами. Мы должны полагаться на Кришну своими словами, действиями и мыслями. I mean, it's not that easy to just completely engage your mind, your body, and your words, but it's not impossible for us to do that. Конечно, это не так легко занимать свой ум, свои слова и свое тело в служении Кришне, но это, по крайней мере, не является невозможным для нас. You know, we're engaging our words in chanting Hare Krishna. We're engaging our body in peeling potatoes. Мы занимаем свои слова тем, что мы поем Хари Кришна, а тело занимаем тем, что чистим картошку. But to engage the mind is not such an easy thing to do. Однако занимать свой ум – это не настолько легкая вещь. Just like when we're chanting japa, we're engaging the body with our hands, with our eyes looking at pictures of Krishna or Srila Prabhupada, with our physical body, walking, staying awake, whatever it may be. So when we're chanting japa, we're engaging our body and we're engaging our words. Например, когда мы повторяем джапу, то мы занимаем свои слова тем, что мы свою речь тем, что мы повторяем Хари Кришну, и свое тело мы занимаем тем, что мы перебираем четки, мы остаемся бодрствовать, или мы ходим для этого, или сидим. But I'm sure everyone has experienced while they're chanting japa, their mind is on something else. Но я уверен, что каждый имел этот опыт, что повторяя джапу, его ум при этом где-то в другом месте. So even we are making the effort, it's still so difficult to control the mind. Итак, несмотря на то, что мы прилагаем усилия, тем не менее, по-прежнему это так трудно контролировать свой ум. We have to try when we notice that our mind is wandering, we have to bring it back forcefully to Krishna. И мы должны прилагать свои усилия. Когда мы замечаем, что ум отвлекается, мы должны насильно возвращать его к Кришне. I don't know about others, but when I try chanting and chanting with a lot of force and try really hard, I chant better rounds than if I'm just chanting without much effort. Я не знаю, как насчет остальных, но я знаю, по крайней мере, в отношении себя, что когда я повторяю свои круги и я прилагаю все усилия для того, чтобы силой возвращать ум постоянно к Кришне, то я повторяю в таком случае свои круги намного лучше, чем тогда, когда я повторяю, не прилагая таких усилий. And I find when I chant good rounds, it's so much easier for the whole rest of the day to control my senses and to think of Krishna. И я нахожу также, что благодаря тому, что я повторяю хорошие круги, то мне гораздо проще контролировать свой ум и чувства в течение целого дня. So cultivating Krishna consciousness, one has to put a lot of effort into it. Таким образом, культивируя сознание Кришны, человеку необходимо вкладывать в это большие усилия. In order to control the mind. Для того, чтобы контролировать ум. I was standing behind Srila Prabhupada. Srila Prabhupada sitting in Vyasa sign. It was Atlanta, Georgia, and he was giving a class. Однажды я стоял за Шрилой Прабхупадой, когда он находился в Атланте, в Джорджии, и он давал лекцию. Я стоял за Вьясасаной. Someone asked a question, if your body is engaged in serving Krishna,
and you die, will you go back to Godhead? И кто-то спросил Шрилу Прабхупаду, если вы занимаете, если человек занимает свое тело в служении Кришне, и он при этом умирает, отправится ли он домой к Богу? When Srila Prabhupada started answering the question, it seemed to me, and I remember thinking exactly, Srila Prabhupada didn't understand the question. И когда Шрила Прабхупада начал отвечать на этот вопрос, то мне так показалось, я помню, что я был уверен в том, что Шрила Прабхупада не понял вопрос. And because he started quoting Bhumirapo Nalovayu Kamano Buddha Evacha Ahankari Tiyame Bina Prakriti Astada, you know, the verse Earth, Water, Fire. И потому что он начал свой ответ с того, что он стал цитировать этот стих Бумирапо Налову Кам Манобуди Ревача. And he started to explain about the different material elements. И он стал объяснять разницу между разными материальными элементами. Now, unless you are really listening carefully, you would not understand his answer. И сейчас, если вы невнимательно будете слушать его ответ, то вы не поймете ответ. But to make it simple, he explained the gross and the subtle body. Но чтобы сказать в двух словах попроще, то он объяснял разницу между грубым и тонким материальным телом. And then at the end he said, yes, if your body is engaged in serving Krishna, you'll go back to Godhead. И затем в конце он сказал, да, если вы занимаете свое тело служением Кришне, то вы вернетесь назад домой к Богу. So he explained not just the gross body, but also the subtle body. Но он объяснил, что не только лишь грубое тело, но также и тонкое тело. But he said it in such a way not to discourage those who were having a hard time controlling their mind, but at least with their gross body they were serving. Но он сказал это таким образом, что чтобы не беспокоить тех, у кого были трудности с тем, чтобы занимать свой ум, хотя они занимали свое грубое тело в служении. And by engaging the gross body wholeheartedly, working really hard, trying to engage the gross body, that will help us to control the mind. И занимая свое грубое материальное тело очень искренне в служении, то благодаря этому со временем мы сможем обрести способность занимать все свое тело. So the more effort you put into engaging your words and your body in Krishna's service, to that degree will also help us to control the mind. Итак, чем больше усилий мы прилагаем для того, чтобы занимать свое тело в служении Кришне и свои слова, свою речь в служении Кришне, тем более успешным мы будем становиться в том, чтобы занимать также свой ум. And Lord Chaitanya also said that the most important thing in spiritual life is association. И Господь Чайтанья, он говорил, что наиболее важным является то, чтобы мы общались с преданными. So we should make an effort to associate with devotees. Итак, мы должны прилагать усилия для того, чтобы общаться с преданными. And we should avoid association of non-devotees. И мы должны избегать общения с непреданными. Well, I don't have much time, so I'll finish reading the purport. So I'll read this whole paragraph and then you can read it. One who is pure in heart is never attracted by the external energy which urges the individual soul to try to dominate material nature. The pure heart of a devotee is never disturbed when he executes devotional service in the form of hearing, chanting, remembering, etc. In all, there are 9 processes one can follow in the execution of devotional service. In any case, a pure-hearted devotee is never disturbed.
The bhakti yoga process must be carried out by avoiding the 10 offenses one can commit while chanting the Maha Mantra, and the 64 offenses one can commit while worshiping the deity. When a devotee strictly follows the rules and regulations, Bhakti Devi becomes very much satisfied with him, and at that time, he is never disturbed by anything external. A devotee is also called a muni. The word muni means thoughtful. A devotee is as thoughtful as a non-devotee is speculative. The non-devotee's speculation is impure, but a devotee's thoughts are pure. Lord Kapila and Shukadev Goswami are also called muni, and Vyasadev is addressed as Mahamuni. A devotee is addressed as muni or thoughtful when he purely understands the Supreme Personality of Godhead. The conclusion is that when one's heart is purified by the association of devotees and by the avoidance of the offenses committed when chanting and worshiping the Lord, the transcendental name, form, and activities of the Lord are revealed by the Lord. Тот, кто чист сердцем, никогда не попадает под влияние внешней энергии, которая заставляет индивидуальную душу стремиться к господству над материальной природой. Ничто не омрачает покой, царящий в чистом сердце преданного, когда он занимается преданным служением, слушая и повторяя святые имена и повествования о Господе, думая о нем и так далее. Преданное служение включает в себя 9 основных видов деятельности. Но каким бы из них ни занимался преданный, имеющий чистое сердце, он никогда не испытывает беспокойства. Занимаясь бхакти-йогой, необходимо избегать 10 оскорблений святого имени и 64 оскорблений, которые можно нанести в процессе поклонения божеству. Если преданный неукоснительно следует всем правилам и предписаниям, он доставляет удовольствие бхакти-деви, и тогда никакие внешние воздействия не способны нарушить его покой. Преданных иногда называют муни. Слово муни означает мыслитель. Преданный также склонен к размышлениям, как непреданный к спекулятивным рассуждениям. В отличие от спекулятивных рассуждений непреданных, мысли преданных всегда чисты. Господа Капилу и Шукадеву Госвами тоже называют муни, а Вьясадеву величают Махамуни. Преданному присваивают титул муни, мыслителя, если он очистился от материальной скверны и постиг верховную личность Бога. Итак, если человек общается с преданными и старается избегать оскорблений при повторении имени Господа и поклонении Божеству, его сердце очищается, и тогда Господь открывает ему свое трансцендентное имя, форму и деяние. One who is pure in heart is never attracted by the external energy which urges the individual soul to try to dominate material nature. Тот, кто чист сердцем, никогда не попадает под влияние внешней энергии, которая заставляет индивидуальную душу стремиться к господству над материальной природой. Every conditioned soul and even the devotees who were trying to be fully Krishna conscious, who are not quite there, tries in different ways to dominate material nature. Каждое обусловленное живое существо и даже преданный, который пытается стать сознающим Кришну, но еще не достиг этого уровня, так или иначе пытается доминировать над материальной природой. Some of the big demons, they try to dominate material nature at the expense of other people's lives. Некоторые великие демоны, пытаясь доминировать над материальной природой, они делали это за счет даже того, что за счет жизни других. But for their own sense gratification, they don't even care if other people have to die, like, for instance, leaders of different countries. Но ради своего чувственного удовлетворения они, им было совершенно все равно, что
Для того, чтобы они испытывали это удовлетворение, другие должны были даже умереть, как, например, лидеры некоторых стран. And as some devotees, we're not, of course, we're not going to want anyone to die, but if we have to kind of get something from someone, they may be at a disadvantage, and we may still be at an advantage and take advantage of even others. Как преданные, мы, конечно, не хотим, чтобы кто-то умирал, как бы, для того, чтобы мы получили какое-то чувственное наслаждение, но так или иначе, мы можем стремиться к чему-то, если кто-то другой имеет это, даже если при этом, получив это, этот человек окажется, как бы он в проигрыше. То есть мы будем стремиться к тому, чтобы оказаться в выигрыше. As long as we are not pure in heart, we will try to lord it over material nature. До тех пор, пока мы нечисты в своем сердце, мы будем все равно стремиться господствовать над материальной природой. And the pure heart of a devotee is never disturbed when he executes devotional service. Ничто не омрачает покоя царящего в чистом сердце преданного, когда он занимается преданным служением. I'm not positive, but I think it was Gopal Krishna Maharaj who said to Prabhupada how he has a small area to manage, and there are so many problems and so many difficulties. And he's mentioning to Prabhupada that I can imagine how much difficulties and problems you have to go through because you're managing everything. Я не очень уверен до конца, но, по-моему, это был Гопал Кришна Махарадж, который обратился к Шриле Прабхупаде и сказал, что вот у меня есть небольшая сфера, в которой я должен заниматься управлением, и там столько проблем, столько беспокойств из-за этого. Я могу лишь просто только представлять себе, насколько много беспокойств у вас, когда вам приходится управлять всем этим обществом огромным. And Srila Prabhupada replied, I don't have any difficulties or problems. Шрила Прабхупада ответил ему, но у меня нет никаких трудностей или проблем. I simply see it as service to my Guru Maharaj. Я просто рассматриваю все это как служение моему Гуру Махараджу. So the pure-hearted, they don't have any difficulties at all. Поэтому чистые сердцем вообще не имеют никаких трудностей. They never become disturbed. Они никогда не приходят в беспокойство. We become disturbed when we want to lord it over material nature or become the controller. Мы приходим в беспокойство тогда, когда мы хотим контролировать или господствовать над материальной природой. We become disturbed when we are attached. Мы приходим в беспокойство тогда, когда мы привязаны. And things don't go the way we'd like them to go. И вещи не происходят таким образом, как мы хотим. So we have to become attached to Krishna. Поэтому мы должны привязаться к Кришне. And then we will no longer become disturbed. И тогда мы больше не будем обеспокоены. We'll see everything is coming from Krishna, and it's all Krishna's mercy. Мы будем видеть, что все приходит от Кришны, и все это милость Кришны. So we only have a few minutes left, so I'm going to mention here about chanting Hare Krishna. У нас осталось всего лишь несколько минут, и я хотел сказать, здесь упоминается о повторении святых имен Кришны. And we have the 10 offenses. Everyone here knows the 10 offenses in chanting the holy name. И здесь все знают 10 оскорблений, которые мы можем совершить при повторении святого имени. So we have to try to avoid these offenses and chant the holy name purely, and that
purifies and cleanses the heart. И мы должны стараться избегать этих оскорблений, всех десяти оскорблений, и повторять чисто, и это чистое повторение очищает сердце. I mean, all devotional service is absolute. Все виды преданного служения абсолютны. Hearing, chanting, remembering. Как слушание, повторение, памятование. But Srila Prabhupada has stressed chanting Hare Krishna. Но Шрила Прабхупада, тем не менее, подчеркивал повторение Хари Кришна, пение. Even when Srila Prabhupada was asked many times, how can I please you? Даже несмотря на то, что Шрила Прабхупаду часто спрашивали, как мы можем удовлетворить вас. He responded on many occasions by chanting Hare Krishna. Во многих этих случаях Шрила Прабхупада отвечал, повторяя Хари Кришна. So it's not a very difficult thing to do, but we have to force ourselves to do it. Итак, это не так трудно сделать, однако нам необходимо заставлять себя делать это. If we're going to chant 16 rounds, we can put a lot of effort in it and chant 16 nice rounds, or spend the same amount of time thinking of other things while we're chanting and not get so much benefit. Мы в любом случае должны потратить определенное количество времени на то, чтобы повторить 16 кругов. И мы можем повторить эти 16 кругов очень хорошо, прилагая усилия. И мы можем также потратить это время, не прилагая усилий, повторяя свои 16 кругов. Но тогда мы не получим такого большого блага. So every day when we chant our rounds, we should work hard at trying to hear the holy name. Поэтому каждый день мы должны тяжело работать, пытаясь повторять святое имя очень внимательно, со всем сердцем. It's the most important thing in our spiritual life. И пытаясь слушать, это наиболее важная вещь в нашей духовной жизни. He had the devotees, Srila Prabhupada had the devotees chanting Hare Krishna before he gave any other rules and regulations. Шрила Прабхупада, он просил преданных повторять, понуждал преданных повторять святое имя еще до того, как он ввел какие-либо другие правила предписания. And if you chant nice rounds, the rules and regulations become very easy to follow. Если вы повторили хорошие круги, то тогда все остальные правила предписания, следовать им становится очень легко. In America they talk about, I'm not sure if they do here in Ukraine, but that one, you know, have quality time with your kids. Like quality time means you're not just doing something. You're devoting all your time. You sit down with the child and you talk to them or whatever it is. Я не знаю, говорят ли здесь так, но в Америке есть такое выражение, что когда вы со своими детьми, то вы должны уделять им очень качественное время. Означает, что вы не просто делаете, занимаетесь какой-то своей деятельностью, но и при этом дети где-то рядом, но вы должны просто сесть и действительно уделять им внимание, все свое внимание. So chanting japa we can have quality time with Krishna. И точно так же, когда мы повторяем джапу, то мы должны при этом проводить вот это качественное время с Кришной, то есть уделяя ему все свое внимание. And if you work hard during your japa, as Krishna says, whatever you do for Krishna, you'll never be the loser. И если вы тяжело трудитесь, пытаясь сосредоточить свой ум на Кришне, то тогда в конечном итоге все, что бы вы ни делали в сознании Кришны, вы никогда не окажетесь в проигрыше. The fruit vendor came and Krishna came out with his hand full of
grains, and most of the grains fell to his hands, and he offered it to the fruit vendor. And the fruit vendor saw how beautiful he was, took all the fruits from the basket, and piled it in Krishna's arms. И в этой игре, когда торговка фруктами пришла к дому Кришны, и Кришна выбежал с пригоршней зерен, чтобы обменять на фрукты, и по дороге он практически все зерна растерял. И тем не менее, когда торговка увидела просто его красоту, она стала отдавать ему все свои фрукты, которые у нее были. And then, of course, as she turned to her basket, it was full of jewels. And whenever you give to Krishna, you're never the loser. И, конечно, когда она обернулась к своей корзине, то она увидела, что вся эта корзина переполнена драгоценностями и бриллиантами. Поэтому, когда, что бы вы ни сделали для Кришны, вы никогда не окажетесь в проигрыше. So Srila Prabhupada said this Krishna consciousness is a science. И Шрила Прабхупада сказал, что сознание Кришны – это наука. And it's a science, but you have to experiment with yourself. И это наука, в которой эксперименту подвергаетесь вы сами. And science, when you do something, you'll always get the same results. When you do a certain thing, you'll get a certain results. That's scientific. И наука обычно состоит в том, что когда вы делаете какие-то, проводите какой-то эксперимент, вы получаете один и тот же результат, если вы проводите его снова и снова. When you mix two chemicals, a certain amount of one and a certain amount of another, you always get the same exact results. Когда, к примеру, вы берете в химии, вы берете определенное количество одного вещества, добавляете определенное количество другого вещества, вы получаете определенный одинаковый результат. So if you don't alter the prescription of chanting the holy names properly, then you will get the same results of purifying your heart. И поэтому, если вы не изменяете ничего в этом предписанном методе повторения святого имени, то вы получите, будете получать все тот же результат. Ваше сердце будет очищаться. So in this purport, two things, well, mainly two things were stressed. Association with devotees, pure devotees. And Srila Prabhupada said, when talking about pure devotees, he said, all of my disciples are pure devotees. В этом комментарии в основном Шрила Прабхупада делает акцент на двух вещах. Одна из них – это общение с преданными и Шрила Прабхупада общение с чистыми преданными. И Шрила Прабхупада, он говорил, что все преданные в этом движении – это чистые преданные. But we can see there's so many devotees who don't seem like pure devotees. Но мы из своего опыта можем сказать, что, ну, кажется, что все-таки не все преданные чистые преданные. But if they're trying, then those are the devotees you can associate with. Но если они прилагают усилия, то тогда это именно те преданные, с которыми нам нужно общаться. I could go on for a lot longer, but let's see if anybody has any questions. Я могу продолжать еще гораздо дольше, но если, может быть, у кого-то есть какие-то вопросы. One question. What does it mean to associate with devotees? What this association includes in itself? Well, okay, it's a good question because we have to see there are like something like 64 different classes of devotees. Это хороший вопрос, потому что можем сказать, что, ну, к примеру, есть 64 различных класса преданных. It says anyone who accepts God as the ultimate goal of life is a devotee. Говорится, что любой человек, который принимает Бога как высшую
цель своей жизни, он является преданным. So according to that definition, even if someone, you know, punches another devotee, but he still accepts Krishna as the ultimate goal of life, he's a devotee. В соответствии с этим определением, даже если какой-то человек он бьет другого преданного, то он, но при этом он считает, что Бог его высшая цель, то он является преданным. And it said that we should offer them respects, but we should avoid their association. И говорится, что мы должны предлагать им почтение, но мы не должны общаться с ними близко. So devotees who are trying, there's another thing. It's like a devotee is considered pure, even though he may not be completely pure. Итак, если человек прилагает усилия, то есть если преданный, он может быть, он считается чистым, даже несмотря на то, что, может быть, он еще не полностью очищен. An example is if you're in the shower, you're considered clean. И пример таков, что если вы находитесь под душем, то вы считаетесь чистым. Now you may come out of the shower right away and you're not really clean. И вы, может быть, можете выйти из-под душа преждевременно, и вы еще не совсем полностью чисты. But as long as you stay in the shower, you will be clean. Но до тех пор, пока вы остаетесь под душем, то вы будете чистым. So you really want to associate with those devotees who are staying in the process of Krishna consciousness. Итак, мы хотим общаться с теми преданными, которые в действительности остаются в этом процессе сознания Кришны. Even though you may able to see some faults in them. Даже несмотря на то, что, может быть, мы можем видеть иногда в них какие-то недостатки. Because you can find faults in anyone. Потому что вы можете найти недостатки в любом. Even people find faults in Srila Prabhupada. Потому что люди находили недостатки даже в Шриле Прабхупаде. So we associate with different devotees differently. Поэтому мы общаемся с разными преданными по-разному. Some devotees we offer them respects within our mind. С некоторым преданным мы выражаем почтение в своем уме. And then equals, or if someone is senior, then you would offer them obeisances. Если это равный или более старший преданный, то мы предлагаем ему поклоны. If someone is junior, you will try to instruct them, not like a boss instructing them, but try to help them in their spiritual life. Если кто-то младше, то вы пытаетесь давать ему наставления не так, как какой-то начальник на работе, но просто вы пытаетесь помочь ему. It's in the Bhagavad Gita, it says how devotees enlighten each other by conversing about Krishna. В Бхагавад-гите говорится, что преданные, они просвещают друг друга, говоря о Кришне. So you associate with devotees by speaking something about Krishna, some realization that you may have had. И поэтому вы можете общаться с преданными, рассказывая о том опыте в сознании Кришны, которым вы, может быть, обладаете. You can inquire from senior devotees about understanding a certain thing in Krishna consciousness. Вы можете спрашивать старших преданных для того, чтобы понять какие-то вещи в сознании Кришны. Devotees that you trust, you can reveal your mind and confidence. А преданным, которым вы доверяете, вы можете открывать свое сердце в каких-то сокровенных вопросах. You can give gifts to devotees. Вы можете дарить подарки преданным. So there's, I believe here is like on Sunday, from what I hear from the Ranjana Swami, it's more like
what it was when I first went to the temple in 1971. It's similar in a sense that when I went to the temple for the very first time, this was in New York, it was a Brooklyn temple, old Brooklyn temple on Henry Street, and I remember leaving there thinking that I've never been treated so nicely anywhere in my whole life like I was today at this at the temple. Я помню, что когда я впервые перешел жить в храм, в старый храм в Нью-Йорке, в Бруклине, на Генри-стрит, я помню, что from that time, you, I mean, that was the first time I went to the temple. Yeah. So it was like the best time. I've never was treated so nicely. People were never so nice to me anywhere. And I've traveled over the world. I was in the Navy before that. But never was treated so nicely as the devotees treated me. И я помню этот день, что я помню, что тогда, когда я пришел туда, то преданные со мной обошлись так замечательно, что несмотря на то, что я объехал до этого весь мир, потому что я был моряком, со мной люди никогда не общались так хорошо, как там. I don't know if you explained about how Niranjana Swami described it like that's how it is here when new people come. И я не знаю, то есть Ниранджан Свами, он говорил, что это, что здесь также происходит, когда новые люди сюда приходят. So that's the way we're supposed to deal with devotees. И это то, каким образом мы должны иметь взаимоотношения с преданными, общаться с ними. I mean, sometimes when they're new devotees, we treat them very nicely, and then after they've been around for a while, then we don't have to do that. Потому что иногда мы очень хорошо обращаемся с вновь пришедшими преданными, но потом, когда преданные остаются уже какое-то время в движении, мы уже не считаем, что мы должны с ними так хорошо обращаться. So we should just try to be nice and try to serve the devotees if we have any opportunity to serve them. I mean, we sometimes address, we used to, I don't know how it is anymore, but address each other as Prabhu, which was master, and then we ask, like lots of times, Prabhu, can you do this for me? Мы часто обращаемся друг к другу как Прабу, ну, по крайней мере, нас так учили, я помню, что то есть мы так обращаемся друг к другу как Прабу. Я не знаю, учат ли этому сейчас так же, но мы можем иногда говорить, Прабу, ты можешь для меня что-то сделать? Yeah, we should feel very fortunate that we have association of devotees and we shouldn't misuse that association. Прабу означает господин. И мы должны помнить, что общение с преданными – это большая удача, и мы не должны упустить возможность воспользоваться удачей этого общения. They're the best people in the whole world to associate with. Это самые лучшие люди, с которыми во всем мире, с которыми вообще можно общаться. And it's so nice because you can travel all over the world now by Prabhupada's mercy and associate with devotees. И так замечательно то, что вы можете сейчас путешествовать по всему миру и по всему миру получать общение с преданными благодаря Шриле Прабхупаде. It's by his desire. Even when it's his desire, he said it's not my desire. It's Bhakti Siddhanta's desire. It's Bhakti Vinod's desire. It's Bhakti Siddhanta's desire. Then it's my desire. Yeah, Шрила Прабхупада, он даже не говорил, что это просто мое желание. Он говорил, что это желание Бхактивиноды, это
желание Бхактисиданты Сарасвати. Именно поэтому это мое желание. Я не знаю, ответил ли я на ваш вопрос, хотя я очень много говорил. Any other questions? Есть какие-то другие вопросы? All glories to Srila Prabhupada. Слава Шриле Прабхупаде.